Здравствуйте, друзья! Сейчас у нас прямой эфир, где ничего нет невозможного, с Александром Савчуком. И, как говорят мои пациенты, я тот врач, который может помочь каждому. Ну, я бы сказал, друзья, почти каждому. Итак, сегодня мы вновь будем говорить о коме в горле. Ком в горле очень распространенная патология на сегодняшний день, и очень большое количество пациентов обращаются ко мне на сегодняшний день именно с этой патологией. Итак, друзья, приступаем. Название сегодняшней нашей встречи: ком в горле и кашель, двойной удар по нервам. Итак, буду отвечать на те вопросы, которые уже поступили. Задавайте вопросы в прямом эфире. И пишите, друзья, комментарии пишите вопросы. И мы идем дальше. Итак, первый вопрос. Постоянное ощущение кома в горле, першение и сухой кашель. Начинается утром, через час после пробуждения. Днем тоже беспокоит, а по вечерам особенно. Поставили фарингоневроз. Я уже 2 недели соблюдаю диету и пью отвар семени льда. Принимаю эсцеталопрам. Какие еще методы лечения или облегчения симптомов вы посоветуете? Ну, вопрос обширный, большой вопрос. Итак, начнем постепенно. Постоянное ощущение кома в горле. Ну, если вам поставили фарингоневроз, значит, вы полностью обследованы, и все другие органические причины исключены. Значит, это только фарингоневроз. Этот нервный ком или это ощущение кома у вас на нервной почве. Поэтому естественно, что это ощущение, когда оно возникает, оно радости не приносит, спокойствия, уверенности в себе. А наоборот, это ощущение приносит дискомфорт. И, естественно, вы нервничаете, слизистая пересыхает, появляется першение в горле и начинается сухой кашель. Вы хотите как-то от этого избавиться, начинаете кашлять, ну и вот получается вот такой замкнутый круг, или я бы сказал порочный круг. Вы продолжаете кашлять, чувство кома в горле усиливается, першение усиливается, и вот так оно идет. Ну, то, что вы спите и вас это не будет ночью, это уже хорошо. Единственное, что можно сказать хорошего здесь по этой симптоматике, то, что вы спите, то, что вы нормально спите, и то, что эта симптоматика не будет вас ночью. Опять же, тут не написано, сколько времени это все продолжается, когда появились первые симптомы. Вот, значит, вы пишете, что поставили фарингоневроз, и вы уже 2 недели соблюдаете диету, пьете отвар семени льна. Ну, правильно делаете, принимаете эсцеталопрам. 2 недели, ну 2 недели это только эсцеталопрам начинает работать, потому что антидепрессанты, в частности эсцеталопрам, имеют накопительный эффект. То есть с первой таблетки они не действуют. Сегодня пьете, завтра пьете, послезавтра пьете. Ну, 2 недели это уже такой срок, когда они уже или уже начали, только вот начинают действовать, или в самое ближайшее время начнут действовать. Какие еще методы лечения? В первую очередь это психотерапия. Лечение вам назначили, нужно принимать, нужно делать еще определенные физические упражнения для того, чтобы преодолеть эти ощущения. Ну и в первую очередь это психотерапия. Если это фарингоневроз, как вы говорите, то в первую очередь это психотерапия. Психотерапия, в частности, моя методика это внушение, которое действует непосредственно
на причину возникновения данной симптоматики. Поэтому посоветую вам в первую очередь обратиться к врачу-психотерапевту. Если говорить обо мне, то на моем сайте вы можете найти совершенно разные методики лечения неврозов, вегетососудистой дистонии, панических атак. И в частности, я провожу лечебный психотерапевтический сеанс, направленный на избавление от кома в горле. Есть онлайн-программы, есть личный прием в кабинете. Это уже кому как удобно, друзья. Спасибо за лайки. Вижу в ТикТоке ставите лайки, потому что наш эфир одновременно идет и в ТикТоке, и в Инстаграме, и в Фейсбуке, и на моем YouTube канале. Спасибо за лайки, друзья. Подписывайтесь на всех платформах, где вы смотрите, слушаете. Подписывайтесь, ставьте лайки, распространяйте наши видео. Мы будем продолжать встречаться, и я буду отвечать на все ваши вопросы. Ваши комментарии и вопросы пишите там, где вы смотрите на той платформе, или же на моем сайте в разделе «Задать анонимный вопрос». Так, следующее, друзья, следующий вопрос, к которому мы приступаем. Я чувствую слизь в горле и ощущаю, что что-то там мешает. И такое чувство, что проглотить не могу. Рефлюкс есть, но я думаю, это из-за нервов. Как избавиться, не знаю. Психолог не помогла. Антидепрессанты принимать не хочу. Ну, то, что вы чувствуете слизь в горле и ощущаете, что что-то там мешает. И если у вас возникает это чувство, что проглотить не можете, вот вы пишете, что рефлюкс есть. Да, рефлюкс может давать эти ощущения. Но кроме того, что вам поставили рефлюкс, нужно обратиться еще к врачу, невропатологу, к врачу, к лор-врачу, к эндокринологу, для того, чтобы исключить другую патологию, которая может быть, и проявлением которой может быть ком в горле. Поэтому, значит, в первую очередь рекомендую обследоваться. Если ничего нет, то тогда это психотерапия. Тогда это психотерапия. В первую очередь психотерапия. Если вы не хотите, значит, вы думаете, что это из-за нервов. Почему вы думаете? Вы обследовались или вы просто так думаете? Если думаете просто, сами так решили, то настоятельно рекомендую пройти до обследования, чтобы понимать, что это. Дальше это работа с врачом-психотерапевтом. Если это из-за нервов, как вы думаете, то избавиться от этого можно и нужно. Психолог это не врач. Есть, ну, единственная есть врачебная специальность врач-психолог. Вот, я даже столкнулся с тем, что вот буквально вчера пациентка мне говорит, что обращалась к психологам, и психологи ей начали выставлять какие-то диагнозы. Друзья мои, психолог не имеет права выставлять никаких диагнозов, только если это не врач-психолог. Значит, лечить психолог также не имеет никакого права нигде, ни в одной стране мира. Психолог лечить не имеет права. Психолог должен помогать. Психолог, все психологические методики направлены на то, чтобы настроить вас на выздоровление. А лечит врач, только врач, друзья мои. Итак, значит, психолог не помогла, антидепрессанты принимать не хочу. Не хотите, не принимайте. Есть масса безмедикаментозных методик. На моем сайте вы можете приобрести методику, направленную онлайн методику, направленную на избавление от кома в горле. Психотерапия на первом месте, сеансы внушения, направленные на то, чтобы бороться
и победить эти ощущения кома в горле при фарингоневрозе. И плюс там есть еще очень много полезных рекомендаций. Там идут и упражнения, и рекомендации, и методики аутотренинга, то есть самовнушение, где, если вы захотите и будете работать, то обязательно достигнете позитивного результата. Если вы овладеете методиками аутотренинга, вы сможете в любой жизненной ситуации переключиться с негативных ощущений на позитивные и не допустить развития какого-либо криза. То ли это панические атаки, то ли это вегетативные какие-то кризы, то ли это приступы страха, паники. Ну, то есть от всего этого можно избежать. И можно в стрессовой ситуации отреагировать спокойно. Но для этого нужно работать. Вот в этом поможет методика аутотренинга. Поэтому программа очень хорошая. В ней воедино собрано очень много материалов. Поэтому рекомендую всем, друзья, кто страдает этой патологией. Так, дальше идем. Следующий вопрос. Или даже комментарий. Да, 100% с вами согласна. Работаю над этим комом полгода. Раньше я и подумать не могла, что наш мозг может такое вытворять. Спасибо вам. Пожалуйста, пожалуйста, но наш мозг может вытворять и не такое. В нашем мозге две большие группы функций. Значит, наш мозг отвечает и выполняет две большие группы функций. Это сознательная часть и бессознательная часть. Ну, сознательная часть, понятно, там захотел — сделал, не захотел — не сделал. И бессознательная часть — это автоматическая саморегуляция работы всех органов и систем, друзья. И вот именно поэтому мысли влияют на самочувствие, ну и, соответственно, наоборот, самочувствие влияет на настроение, на мысли. А если это человек мнительный, то он себя обязательно накрутит в негативную сторону, ну и столкнется с этой проблематикой. Поэтому, если бы, я шучу, если бы у нас было два мозга, один, который отвечает за сознательную функцию, а другой, который отвечает за бессознательную функцию, если бы они работали автономно, то такой патологии бы не было бы. То есть нервные стрессы не вызывали бы таких реакций со стороны тела. Но мозг у нас один и выполняет минимум две вот эти большие, огромные группы функций, поэтому, к сожалению, и вот такая патология встречается, друзья, встречается и очень часто встречается. Так, вот комментарий. Так, добрый день. Расскажите про бафазол. Терапевт назначил, боюсь пить. Это транквилизатор. Не бойтесь, не бойтесь, если вам назначил терапевт. Потому что очень часто люди назначают себе препараты сами. Это очень плохо. Препараты должен назначать только врач. Только врач. И если вы лечитесь у какого-либо врача, и этот врач назначил вам препарат, наверняка врач вам объяснил, для чего он вам назначил, какие действия этого препарата. Ну, то есть, все вам врач рассказал и назначил. Если вы верите этому врачу, если вы ходите к этому врачу, то нужно выполнять назначение врача. Значит, так, что вы пишете в вопросе? Назначил, боюсь пить. Это транквилизатор. Ну, это, да, это анксиолитик, это противотревожный препарат. Вот, который, в принципе, очень такой щадящий препарат, очень нормальный препарат. Сколько раз
я назначал этот препарат, как правило, ни побочных действий, ничего нету. Препарат хороший, принимайте, не бойтесь. Еще раз подчеркну, если вы верите врачу, то берите, принимайте. И, конечно же, где-то нужно и почитать о препарате, что назначил врач. На сегодняшний день доступ большой к информации. Поэтому почитать нужно, но если вам врач назначил 1 или 2 препарата, то это нормально. Почитайте, подумайте, ну и, конечно же, прислушайтесь к тому, что говорит врач. Вот. Поэтому не бойтесь, принимайте. Так, вопрос еще от вас, да, как Алусик, да. Нет привыкания или эффект отмены. Ну, если в нормальной дозировке его принимать, то не будет никакого привыкания и не будет эффекта отмены. Так, идем дальше. Пожалуйста, Алусик, задавайте вопросы. Друзья, в прямом эфире прерогатива вопросов, которые задаются в прямом эфире. Я стараюсь сразу отвечать на те вопросы, которые приходят в прямом эфире. Ну и, конечно же, стараюсь ответить на многие вопросы, которые вы мне задаете. Так, хорошо. Следующий вопрос. Так, у меня повышенная тревожность. Что-то не складывается, не получается так, как хочется. Начинаю надумывать, беспокоиться, появляется ком в горле. Так. Проснулась сегодня в 2 часа ночи. От ощущения кома в горле стало страшно. Так и не уснула. Вы можете мне помочь? Да, я могу вам помочь. Но для этого нужно обратиться или зайти на сайт, почитать всю ту информацию, которую я там даю, потому что нам не хватит времени ни на одной встрече, чтобы я рассказал всю ту информацию, которая находится на моем сайте. Почитайте, посмотрите. Если вы совсем согласны, то есть 2 вида терапии. Есть онлайн-терапия и есть терапия личная в кабинете. Так, значит, то, что у вас повышенная тревожность. Но спасибо за лайки, друзья. Так, спасибо за лайки. Ставьте еще, подписывайтесь на все мои каналы, на тех платформах, на которых ви смотрите. Так, чому не допомагають ніякі антидепресанти? Помагає тільки гаряча ванна. І то ненадовго. Ну, смотря с чем не помогает. Тема нашей сегодняшней встречи – ком в горле. Если это невроз, если это вегетососудистая дистония, если это панические атаки, если это какое-то тревожное расстройство, то тогда антидепрессанты могут, тревожность, ну, так как я и говорил. Если при вашей тревожности не помогают антидепрессанты, ну, во-первых, антидепрессантов очень много. И при тревожности сразу назначаются вместе с антидепрессантами, назначаются анксиолитики или противотревожные средства. Ну, есть и антидепрессанты с противотревожным действием, но антидепрессанты начинают действовать не сразу. Если вы принимаете антидепрессант в течение 3, 4, 5 дней, недели и вам не помогает, то это не значит, что препарат не работает. Препарат может начать работать через 2, 3, 4 недели. У кого как. Если вы принимаете препарат месяц и нет эффекта, да, тогда можно сказать, что антидепрессант не работает. Но сначала, как правило, назначаются анксиолитики вместе с антидепрессантами. Потом антидепрессанты начинают действовать и анксиолитики убирают. Ну, есть монотерапия анксиолитиками, но она недолгая. Если говорить о противотревожном препарате, 6 месяцев не помогли. А вопрос тогда, а зачем вы их 6 месяцев пили, если они вам не помогли? Значит, через месяц надо было менять другой препарат.
переходить на другой и найти тот, который помогает. Это медикаментозная терапия. Есть безмедикаментозная терапия. Обратитесь к врачу, психотерапевту, психиатру, гипнологу. Методики внушения. Внушения в состоянии лечебного гипнотического транса очень хорошо помогают при тревожности. І в частності ответ, щоб на этот вопрос, чому не допомагають ніякі антидепрессанты, вопрос, сколько вы их пили? 1 препарат, 2 препарата. То есть есть система, которая, есть критерии оценки, помогает или не помогает. Если антидепрессанты не помогают вообще, ну тогда только безмедикаментозные методики, тогда психотерапия. Психотерапия, внушение в состоянии лечебного гипнотического транса. Так, на этот вопрос я ответил. Идем дальше, друзья. Вернемся к тому вопросу, который задали до этого. У меня повышенная тревожность. Так, еще Энди Мур спрашивает, есть онлайн-гипноз? Есть. Обращайтесь. Мой телефон на сайте, сайт в шапке профиля, заходите, обращайтесь, зайдите на сайт, почитайте все, ознакомьтесь со всей информацией, которая там есть. Ну а потом уже, если вы совсем согласны, то тогда звоните, пишите, Viber, WhatsApp, Telegram, ну и сразу нужно провести первичную консультацию. Хотя есть разные методики. Но это уже индивидуально. Так, у меня повышенная тревожность, что-то не складывается, не получается так, как хочется. Начинаю надумывать, беспокоиться, появляется ком в горле. Проснулась сегодня в 2 часа ночи от ощущения кома в горле, стало страшно. Так и не уснула. Вы можете помочь? Как я сказал, да, помочь могу, нужно обратиться. Значит, вот эта ваша повышенная тревожность, она и дает вот эти вот ощущения на фоне повышенной тревожности, на фоне стрессов, на фоне того, что вы себя можете накрутить очень хорошо. То есть появляется какая-то симптоматика, вы на ней концентрируетесь и закрепляете эту симптоматику, эти все ощущения вы закрепляете в своей психике. И потом нужно вот эти негативные связи нервные и вот эти вот негативные условные рефлексы, которые формируются на этом фоне, нужно убирать. Максимально эффективный метод – это внушение. Если тут только тревожность, если нет депрессии, если нет, ну, я имею в виду эндогенной депрессии, если нет какой-то другой патологии, то методика внушения очень эффективна в таких случаях. Но опять же, порочный круг, то есть вы проснулись в 2 часа ночи, как пишете, и ощутили этот комок, вы испугались, ощущения неприятные, и пошел работать вот этот вот негативный накрут, вы начали себя накручивать это ощущение, становится еще больше, появляется страх, вы в него входите. В таких случаях, как препарат скорой помощи, очень хорошо помогает гидозепам. Минимальная дозировка, можно даже полтаблеточки гидозепама в минимальной дозировке 0,02, и очень хорошо прерывает эти моменты. А в дальнейшем нужно научиться или же обратиться к врачу-психотерапевту, который поможет вам, или же очень хорошие методики аутотренинга, но ими нужно овладеть. Это работа, это не то, что вы там 1-2 раза сделали упражнения, научились переключаться и уже все, никакой тревоги нет, вы совершенно радостный человек, который уверен в себе и в своем здоровье. К сожалению, друзья, так не работает. Аутотренинг – это методика, над которой нужно работать. Ну, допустим, мы все умеем читать, но мы же не родились с этим навыком. Это навык, который мы приобрели. Навык чтения, навык письма. И постепенно, когда мы первый раз столкнулись с буквами алфавита,
это казалось как очень трудной задачей. Вот. Но постепенно мы выучили каждую букву, и в нашем мозге сформировался ментальный и визуальный образ каждой буквы. Дальше буквы мы складывали в слоги, слоги в слова. И так далее. Пошли вперед, вперед, вперед. И мы научились читать. И теперь мы читаем автоматически, даже не задумываясь, какая буква. Все, мы видим слово, а кто-то видит сразу предложение. Ну, есть методики быстрого сна. Спасибо за лайки, друзья. Спасибо. Ставьте еще, подписывайтесь на все мои каналы, на всех платформах, где мы встречаемся. Это YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Задавайте вопросы, друзья, пишите свои пожелания, пишите темы, на которые бы вы хотели, чтобы мы с вами поговорили. И обязательно поговорим. Вот меня спрашивают, почему прямой эфир. Потому что прямой эфир — это общение, друзья. И в прямом эфире вы можете получить ответ на свой вопрос прямо сейчас. Конечно же, есть и в записи очень много роликов, которые я выкладываю. Но прямой эфир дает живое общение, друзья. Поэтому есть и прямой эфир, и записи того, что я говорю. Еще раз говорю, друзья, задавайте вопросы, ставьте лайки, пишите комментарии, и обязательно буду отвечать на все ваши вопросы. Так, друзья мои, лимит времени нашей встречи подходит к концу. Вот, ну, еще поговорим, еще вот тут один комментарий, такой хороший комментарий. Вот это опять же из серии развенчания мифов. Итак, друзья мои, вот цитирую дословно: нервные клетки не восстанавливаются. Да, именно так и говорили. И раньше, когда я учился в Одесском государственном медицинском университете имени Николая Ивановича Пирогова, это было начало 90-х. Вот в начале 90-х нам тоже говорили о том, что нервные клетки не восстанавливаются. Но теперь по новым исследованиям, друзья, нервные клетки восстанавливаются. Но нервные клетки восстанавливаются очень-очень медленно. Психотерапия помогает этому процессу. Так что говорить о том, что нервные клетки не восстанавливаются, на сегодняшний день неверно. Нервные клетки восстанавливаются. Но над этим нужно работать, друзья. Работать, прикладывать силы. Психотерапия в этом очень хорошо помогает. Методики внушения восстанавливают нервную систему, восстанавливают функции нервной системы, восстанавливают или формируют новые нейронные связи, которые дают вам то, что вы хотите. Чувство спокойствия, уверенности в себе. Поэтому обращайтесь, друзья. Врачом я работаю уже более 26 лет. На сегодняшний день я помог очень многим людям. Так, доброго вам дня, Александр Юрьевич. И вам также, Светлана, и вам также. Но, как я сказал, к сожалению, лимит времени у меня есть, поэтому сегодняшнюю нашу встречу мы завершаем. Спасибо за лайки, друзья, спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь на все мои каналы, задавайте вопросы. И идем дальше. Жду ваших вопросов, жду ваших пожеланий о темах, на которые бы вы хотели поговорить. И вам, Светлана, дякую. Итак, друзья, сегодняшняя наша встреча подходит к концу. Желаю вам всего самого хорошего и до новых встреч в прямом эфире.